Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите программу «Актуальная тема» и гость в студии – бизнес-консультант фонда имени Шейха Зайеда Тимерлан Дабуев. Здравствуйте, Тимерлан. Здравствуйте, Марина. Фонд имени Шейха Зайеда разработал новую программу «Ламанхо» по случаю Года горных районов и развития малого и среднего предпринимательства, объявленного в этом году главой Чеченской Республики Рамзаном Кадыровым. Расскажите, Тимерлан, подробнее об этой программе, на каких условиях и на реализацию каких проектов будет финансировать фонд. Как вы сказали, Марина, этот год объявлен годом поддержки малого и среднего предпринимательства в горных районах Чеченской Республики, поэтому фонд имени Шейха Зайеда решил, так сказать, примкнуть к этому указу главы Чеченской Республики и создал программу поддержки предпринимательства в горных районах, которая называется «Ламанхо». В данной программе мы предоставляем более выгодные условия финансирования. Это наценка, которая ниже нашей обычной наценки, это 6% к сумме займа. Это более длинный срок рассрочки, это 4 года. Из них 1 год может заявитель выбрать льготным периодом. Об этом поговорим позже, что такое льготный период. А также условия – это залоговое обеспечение от заявителя, а также ускоренное рассмотрение заявки сроком до 14 календарных дней. А какие проекты можно реализовать в горных районах? Все заявки на любой бизнес будут рассматриваться, но сразу выделим, что есть приоритетные отрасли. Во-первых, это туризм, это этнотуризм, экотуризм, это небольшие мини-отели или же полноценные большие проекты для размещения туристов на базе отдыха. Это, во-вторых, сельскохозяйственные проекты, какие-либо плантации, парники и тому подобное, или же первичная переработка сельхозпродукции. И в-третьих, это малые торговые площадки, такие как рестораны, обычные магазины и тому подобное. А так все, как я сказал, все бизнес-проекты будут рассматриваться, интересные из них будут фондом финансироваться. А чем отличается эта программа от остальных программ фонда? Ну, в других программах сразу ограничимся, что у нас есть только одна программа финансирования на данный момент, и мы финансируем людей, заявителей по договору Мурабаха. Это, можно сказать, обычная исламская рассрочка. Мы закупаем товар, оборудование, какое-либо транспортное средство и перепродаем заявителю с нашей наценкой. Наценка составляет сколько процентов? 8-9% в год. А также чуть меньше период возврата денежных средств. Это 2 года для оборотных средств и 3 года для основных средств. Из них 3 месяца только льготный период. А вот почему именно нужно, так скажем, нашим гражданам выбрать фонд Зайеда, если смотреть на другие кредитные организации, например, банки? Ну, сразу, что нам бросается в глаза, это дозволенность с точки зрения ислама. Во-вторых, тоже, что и включается в дозволенность, это у нас нет каких-либо штрафов за просрочки, не добавляются пени, проценты. И та сумма, которую мы обозначиваем с нашими заявителями в самом начале, не меняется до конца выплаты. Например, если человек просрочил выплату своего займа по 1 месяц, 2 месяца, он чувствует, что не сможет отдать деньги, он просто приходит, пишет заявление о том, чтобы мы отсрочили немного ему выплату. Также есть другие способы, например, если человек не имеет средств на более долгие сроки, то есть каждая эта заявка рассматривается индивидуально, и фонд идет навстречу заявителям. По вопросу, почему люди должны выбрать именно нас, помимо дозволенности, это и финансовая точка зрения. То есть, если смотреть с финансовой точки зрения, у нас куда меньше процент вообще по региону и, можно сказать, по стране. То есть человек не сможет найти более дешевых денег, чем 8-9% в год, и это является даже из слов самих заявителей, успешных наших кейсов, очень выгодным условием и очень, так сказать, привлекательным местом для получения финансирования. А если, например, вот вы сказали, вы даете рассрочку, если он не может выплатить в определенное время, данного месяца, да. На какой период вы еще можете продлить эту рассрочку? Ну, тут, я повторюсь, это для каждого проекта бывают индивидуальные условия, то есть рассматривается индивидуально. А если, например, этот проект потерпел крушение, так скажем, не реализовался? В случае, то есть для предотвращения таких случаев мы заранее просим у заявителей залоговое обеспечение на сумму от 80% от непосредственно займа. То есть это может быть либо земельный участок, либо автомобиль, либо квартира, либо же коммерческий объект. То есть вы так страхуете, да? Да, так страхуемся. И в некоторых случаях, если
у заявителя нету залога, он может обратиться к новому нашему продукту, который называется ТИШем. Это, можно сказать, инновационное решение в области исламских финансов, которое предоставляет залоговое обеспечение вместо заявителя, но у них уже между собой возникают свои взаимоотношения между организацией и заемщиком. А это организация, да, ТИШем? Да, она входит в фонд Зайеда или Нет, это отдельная структура? Можно сказать, это третье лицо. То есть это гарантийный фонд Чеченской Республики, да. Понятно. А любой ли бизнес можно начать при помощи кредитов фонда или займа фонда? Вот есть ограничения? Фонд предоставляет финансирование как тем, кто начинает свой бизнес, так и тем, кто хочет его расширить. То есть, как в случае с горными проектами, мы рассматриваем все заявки. На корню, можно сказать, мы отклоняем заявки, которые не соответствуют исламу, то есть бизнес-проекты, которые не соответствуют и противоречат исламским. Например, какие? Например, можете, это да? алкогольные какие-либо напитки, продвижение их развития или же продажа. Вот, например, такие проекты, по-моему, на мой опыт не попадались, но было 2-3 проекта более-менее не подходящих исламскому финансированию. Также можно к ним отнести и некоторые игротеки и тому подобное. Понятно. А вот если, например, человек не знает, чем ему заняться, но очень хочет начать свой бизнес, вы можете помочь и предложить ему выгодные предложения? Для таких людей также фонд еще с 2017 года предоставляет, можно сказать, услугу, но бесплатную. Это бизнес-тренинги от фонда имени Шейха Зайеда. Каждый месяц, можно сказать, проводятся тренинги на различные темы. Это бизнес-планирование, генерация идей. Также сам Алхазур Тазбаев, шариатский эксперт фонда имени Шейха Зайеда, проводит 2 раза в год крупные тренинги на тему заката, выплаты заката и ведения исламских финансов. То есть, можно сказать, тут фонд принимает более образовательную роль и предоставляет населению Чеченской Республики, и не только Чеченской Республики, как на примере от семинара, который прошел буквально вчера. Были гости из Карачаева-Черкесии, из Ставрополя, то есть из-за границ Чеченской Республики. И все это предоставляется на бесплатной основе. То есть, если человек задумал начать свой бизнес, но не знает, какой, это нужно сначала ходить на тренинги, да? Да. Вот при первом посещении вот такую консультацию не дают? Но консультации, можно сказать, именно по тому, какой бизнес лучше открыть, то есть какое дело идет в Чечне, непосредственно такие консультации фонд не делает. Непосредственно на консультации с бизнес-консультантом фонда он полностью посмотрит его потребности. Если у человека будет какая-либо даже начальная идея, он полностью предоставит ему всю информацию, которая необходима для получения финансирования, то есть для подачи заявки. Но как таковой, саму идею для открытия бизнеса мы непосредственно на консультации не даем. Но для этого мы предоставляем бесплатные услуги, образовательные, можно сказать. Это наши тренинги и семинары, которые проходят каждый месяц на различные тематики. Это бизнес-планирование, генерация идей, может быть, в будущем еще будет финансовая грамотность и другие темы. Также шариатский эксперт фонда имени Шейха Зайеда проводит 2 раза в год большие крупные семинары по теме выплаты заката и введению исламских финансов. Алхазур Тазбаев, человек уже немало известный в Чеченской Республике как в финансовых исламских организациях, так и вообще по вопросам ведения бизнеса. А какие виды финансирования может предложить фонд на сегодняшний день? На сегодняшний день есть только один вид финансирования по договору Мурабаха. Это обычная исламская рассрочка. Приобретение нами оборудования, товара, ранее. да, как мы ранее говорили, и перепродажа с нашей займы, кредиты, это уже нет, кредиты, займы нет уже. А вот как подать саму заявку и что для этого нужно? Для подачи заявки необходимо просто забить в любой поисковой системе Зайед фонд. Он высветит наш сайт, и вы должны перейти по нему. На сайте есть непосредственно кнопка «Подать заявку». Человек регистрируется со своим номером телефона и заполняет 13 пунктов о своих каких-либо личных данных, семейных. То есть никакие документы, да. что-то не прилагается? Единственное, прилагается только паспорт самого заявителя. При желании прилагается копия документа, подтверждающего образование, копия документа с места работы. Помимо этого, там еще надо прикрепить личное резюме и краткое описание самого проекта. Краткое описание проекта располагается на самом сайте в конце заполнения подачи заявки. Там есть шаблон, в котором есть 5 пунктов,
с развернутыми вопросами, на которые надо дать подробные ответы. То есть насколько подробно человек ответит на все эти вопросы, от этого и зависит на первом этапе, пройдет ли его заявка отборочный комитет. Вот раз мы начали про отборочный комитет, расскажу дальше. Когда заявка проходит отборочный комитет, тут фонд может либо же сразу отказать из-за слабости заявки, из-за того, что заявка... Неполная информация, да, неполная информация или слабая заявка, можно сказать. Во-вторых, это, как мы ранее говорили, недозволенность с точки зрения ислама или же противоречие самим принципам фонда. И, в-третьих, может быть такое, что проект слишком сухой, то есть слишком на этапе начала, то есть еще не продуманы какие-либо концепции, не продумано, как будет вообще действовать, существовать бизнес, как он будет приносить доход и прибыль. То есть это можно, в принципе, отнести тоже к первому пункту, это слабость заявки. После предварительного одобрения проекту назначается свой бизнес-консультант, который сопровождает его дальше на всех этапах. Бизнес-консультант проводит с нашим заявителем беседы, через которые он узнает о данных его бизнеса. То есть сколько он зарабатывает, на что тратится, куда вообще уходят деньги, откуда они приходят. На основе этих данных сам заявитель пишет бизнес-план, и на основе этого бизнес-плана наш бизнес-консультант составляет финансовую модель на несколько лет вперед. То есть чтобы узнать, будет ли этот бизнес вообще существовать, процветать, и будет ли у него такая возможность возвращать займ и выполнять свои обязательства перед нами. С этой финансовой моделью бизнес-консультант и непосредственно заявитель выступают на кредитном комитете. Это, можно сказать, конечная инстанция одобрения проекта. И там уже решается точно, будет ли выдан займ или же будет ли проекту отказано. Если же комитет решит выдать займ, после этого производится закуп необходимых активов для заявителя, и уже после этого начинается непосредственно срок выплаты им обязательств по займу. Важно отметить, что закуп мы можем производить только по России. Вот. Если вне Чеченской Республики, мы позволяем ему самому привезти свой товар, свою машину, свою технику. После уже того, как он сам их привезет, через месяц непосредственно начинаются выплаты по займу. Так как у нас льготный период для обычных проектов это до 3 месяцев, в течение 3 месяцев он ничего не платит, и оставшиеся либо 21 месяц, либо же 33 месяца, в зависимости от того, какой актив он приобрел, он выплачивает уже денежные средства. А сам бизнес, он должен развиваться в пределах республики? Есть какие-то ограничения? Или, может, вот за пределами тоже? Это хороший вопрос, я забыл про это упомянуть. Фонд предоставляет финансирование только бизнесам, которые находятся на территории Чеченской Республики. Сколько проектов профинансировано вот, за весь период существования фонда, получается? Вот, с 2017 года функционирует фонд. Вот сколько уже проектов профинансировано? Фондом профинансировано свыше 600 проектов на общую сумму около 5 миллиардов рублей. То есть среди них самые различные отрасли – это оптовая торговля и дистрибуция, это транспортные, логистические какие-либо услуги, это туризм, это рестораны и бизнесы и много-много прочих вот проектов. А вот с новой программой Ламанхо уже поступают заявки? Да, заявки уже поступают. Более того, фондом уже профинансирован один проект по программе Ламанхо, это еще в середине января было. Также фонд провел выездное мероприятие в Итумкалинский район, чтобы ознакомить людей, надеюсь, в будущем заявителей, непосредственно с программой и льготными условиями фонда. А что за бизнес, если не секрет? Это был, на самом деле, наш уже имеющийся заявитель, который получил финансирование еще в прошлом, далеком прошлом. Сейчас он захотел снова расшириться и приобрести дополнительные автомобильные средства для проведения туристических маршрутов для туристов. То есть мы ему приобрели автомобиль 8-местный, по-моему, для проведения маршрутов и туристических поездок непосредственно по горам Чеченской Республики. Сам он находится в Веденском районе Чеченской Республики. То есть не только, чтобы начать бизнес вы финансируете, а даже для расширения уже существующего, да? Да, я скажу, что для расширения куда проще человеку получить финансирование. То есть наглядный бизнес есть, финансы будут, да? Да. Там куда больше, куда проще вычислить рентабельность, маржу, то есть непосредственно то, будет ли жить бизнес, например, через год, через 2.
А есть вот самые известные проекты, которые реализованы за счет средств фонда имени Зайеда? Даже пройдясь по городу Грозному, вы сможете увидеть бизнесы непосредственно с наклейкой «Профинансировано фондом имени Шейха Зайеда». На том же бульваре Исамбаева есть Not One, Grill House. В Грозном моле есть немало проектов, профинансированных нами. Это X-Fit, это Stars Coffee, это Chico и многие другие. Расскажите, есть какой-то проект, вот, ну, самый необычный, который вот запомнили все сотрудники фонда? На моем опыте могу выделить инновационный проект Expovision, который занимался, насколько я помню, размещением и публикацией непосредственно мероприятий, каких-либо выставок на своем сайте, и от этого непосредственно они получали свой доход. То есть аренда и публикация были платными, и это был их основной доход. У них даже были свои курсы по программированию, каким-либо IT-профессиям. Тимерлан, а сотрудники фонда, кто они? Они выпускники наших вузов или же каких-то других российских вузов? Конечно, среди сотрудников фонда есть немало специалистов, которые обучались за рубежом, непосредственно в Англии. Наш шариатский эксперт постоянно находится в обучении, то есть не останавливается на достигнутом. Можно сказать, что он и сейчас является студентом, то есть несмотря на то, что у него есть такие большие знания, он и сейчас до сих пор продолжает учиться и развиваться. Также немало выпускников наших вузов и российских вузов тоже. Тимерлан, а вот есть какие-то пожелания, да, будущим вашим заявителям или какая-то информация, которую нужно донести до них, чтобы они вот были осведомлены? Могу сказать, что двери фонда всегда открыты с понедельника по пятницу с 9 до 6. Мы всегда готовы им помочь, ответить на телефонный звонок и ответить на любой их вопрос. Тимерлан, время программы подошло к концу. Я благодарю вас за участие в нашей программе, за то, что ответили подробно на все наши вопросы. Нашим телезрителям я напоминаю, что сегодня у нас в студии был бизнес-консультант фонда имени Шейха Зайеда Тимерлан Дабуев. Ну а с нашими телезрителями я прощаюсь. Спасибо вам за внимание и до новых встреч на ГТРК «Войнах».